Сегодняшний наш вечер называется «И закружат нас воспоминания». Сегодня будут вальсы и будут стихи. Мы желаем вам прекрасного отдыха, чудесного настроения и вот такого огромного синего неба сегодняшним вечером. Мы начинаем. Алексей Щербаков, включайте. Всем доброго, приятного танцевального вечера. Стихи будут Сергея Есенина, где-то из спектакля, где-то нет. Но я думаю, они все вам понравятся, все вы знаете и любите. Заметался пожар голубой. Заметался пожар голубой. Позабылись родимые дали. В первый раз я запел про любовь. В первый раз отрекаю скандалить. Был я весь как запущенный сад, был на женщин и зелье падки, разонравилось пить и плясать и терять свою жизнь без оглядки. Мне бы только смотреть на тебя, видеть глаз златокарий омут, и что прошлого не губя, ты уйти не смогла к другому. Поступь нежная, легкий стан, если б знала ты сердцем упорным, как умеет любить хулиган. Как умеет он быть покорным, я б навеки забыл кабаки, и стихи бы писать забросил, только тонко касаться руки и волос твоих цветом осень, я б навеки пошел за тобой, хоть в свои, хоть в чужие дали. В первый раз я запел про любовь, в первый раз отрекаюсь скандалить. Ну что ж, любимая. Ну что ж, я видел вас и видел землю, и эту гробовую дрожь, как ласку новую приемлю. И потому что я постиг всю жизнь, пройдя с улыбкой мимо, я говорю на каждый миг, что все на свете повторим. Не все равно, придет другой, печаль ушедшего не сгложет. Оставленный, но дорогой, пришедший лучше песню сложит. И песни внемля в тишине, любимая с другим любимым. Быть может, вспомнит обо мне, как о цветке неповторимом. Дорогие друзья, мы хотим, чтобы вы поаплодировали нашим прекрасным партнерам, благодаря которым каждую субботу мы можем дарить вам эту прекрасную музыку. Евразийская процессинговая компания, директор Зоя Игоревна Никончук. Давайте наши громкие аплодисменты этим прекрасным людям. На показ. Ни после и ни до в лучах твоих сгораю, на взрытый ли смеясь. Но я люблю сейчас, а в прошлом не хочу и в будущем не знаю. В прошедшем я любил печальнее могил, все нежное во мне бескрылит и стреножит. Хотя поэт поэтов говорил, я вас любил, любовь еще быть может. Так говорят о брошенном, отцветшем, и в этом жалость есть и снисходительность, как к свергнутому с трона королю есть в этом снисхождение об ушедшем, стремление, где утеряна стремительность, и как бы недоверие к «я люблю». Люблю тебя теперь, без пятен, без потерь, мой век стоит сейчас, я вен не перережу, во время, в продолжении теперь я прошлым не дышу и будущим не брежу. Приду и вброд, и вплавь к тебе, хоть и без главь, с цепями на ногах и с гирями побуду. Ты только по ошибке не заставь, чтоб после «я люблю» добавил я и буду. Есть горечь в этом буду, как ни странно. Подделанная подпись, червоточина и лаз для отступления про запас. Бесцветный яд на самом дне стакана и словно настоящему пощечина. Сомнение в том, что я люблю сейчас. Смотрю французский сон с обилием времен, где в будущем не так и в прошлом по-другому. К позорному столбу я пригвожден, к барьеру вызван я языковому. Ах, разность в языках, не положение, крах. Но выход мы с тобой отыщем и обрящем. Люблю тебя и в сложных временах, и в будущем. И в прошлом, в настоящем. Артист Брестского академического театра драмы Алексей Щербаков. Жизнь обман, но и она порой украшает рад.
вместе. Обернись лицом к седому небу, по луне гадая о судьбе. Успокойся, смертный, и не требуй правды той, что не нужна тебе. Хорошо в черемуховой вьюге думать так, что это жизнь стезя. Пусть обманут легкие подруги, пусть изменят легкие друзья, пусть меня ласкает нежным словом, пусть острее бритвы злой язык. Я живу давно на всем готовом, ко всему безжалостно привык. Холодят мне душу эти выси, нет тепла от звездного огня. Тех, кого любил я, отреклись, кем я жил, забыли про меня. Ну и все ж теснимый и гонимый, я, смотря с улыбкой на зарю, на земле мне близкой и любимой, эту жизнь за все благодарю. А мы, в свою очередь, благодарим Алексея за красивейшее прочтение стихов.